Что такое AIESEC? Да, для ответа на этот вопрос нам нужно посмотреть немного в прошлое. In September 2015, the United Nations launched their 15-year plan to make the world a better place. The 17 Sustainable Development Goals are focused on improvement and longevity and are a focal point of UN Week in New York City. Additionally, a number of summits provide the opportunity for world leaders to cooperate in achieving these global goals. So, what exactly are the world's biggest problems? Well, first and foremost, poverty is an inescapable issue for nearly all developing countries. Roughly 1 in 7 people around the world live on less than $1.25 a day, and nearly half of the global population lives on just $2.50. While about a third of the world's poor are located in India, only 10 countries house 80% of the poorest people on Earth. Closely tied to poverty is the issue of hunger. Inadequate nutrition contributes to nearly half of all child deaths worldwide. And in regions like sub-Saharan Africa, 1 in 4 people are malnourished. As a result, nearly 800 million people don't have access to enough food to live healthy, active lives. Similarly, water and sanitation are absolute necessities. Yet nearly the same number of people without access to food lack access to water. And a third of the world's population risks disease by not having adequate sanitation. Another major issue for developing countries is a lack of educational opportunities. The UN predicted in 2011 that if all students had even basic reading skills, world poverty could be reduced by more than 10%. But illiteracy is an asymmetrical problem and affects considerably more women than men. Of roughly 780 million illiterate adults worldwide, two-thirds are female. As a result, women have considerably fewer opportunities, and it hurts a country's ability to progress economically without a fully educated workforce. This inequality is rampant and not exclusively relegated to gender. Economic inequality is also drawn along racial and social divides. Countries like Namibia see only a few thousand white landowners owning almost half of the country's agricultural land for a population of more than 2 million. In fact, land distribution has become an increasingly relevant issue. With man-made climate change, deforestation, and overfishing, the rapid environmental decline might be too late to reverse. Although organizations like the UN have implemented standards and worked to save forests, oceans, and the atmosphere, it continues to be a serious issue for the international community. The UN summit's 17 global goals span from micro to macro and hope to contribute to solutions for the world's biggest problems. Through communication, training, and financial support, it's up to influential world leaders and average citizens to seek to improve the world. Да, и то, что мы просмотрели сейчас на видео, это факты. Факты, которые действительно нас пугают, и мы хотели бы их поменять, мы хотели бы влиять на них. Но на самом деле мы не можем изменить эти факты. Но что мы можем изменить, что мы можем поменять? Мы можем поменять наше мышление. Да, и это то, что мы должны делать, ответственно подходя к этому. И в 1948 году в Стокгольме 7 молодых людей собрались и начали думать, что они могут сделать для того, чтобы такие страшные события, как Вторая мировая война, больше никогда не повторялись. Да, это были люди из Бельгии, Швеции, Дании, Финляндии, Франции, Нидерландов и Норвегии. Это фотография как раз-таки из того времени, когда они сидели вместе и думали насчет этого. И тогда они пришли к видению нашей организации. We strive to achieve peace and fulfillment of humankind's potential. Мы стремимся достичь мира и реализации человеческого потенциала. В контексте сегодняшней жизни, в контексте сегодняшнего мира, мир не означает только отсутствие войны. Это означает также и гармонию с собой, понимание себя. Это означает отсутствие религиозных, да, каких-то стычек. Это означает отсутствие гендерного неравенства, неравенства в целом, как оно проявляет себя и так далее. AIESEC получил очень большой отклик в различных странах, и поэтому мы очень быстро разрослись, и на сегодняшний день у нас есть офисы в 121 стране мира, 4 отделения, 4 города, которые только-только на пути к тому, чтобы открыть локальное отделение, и больше чем 38 тысяч людей по всему миру в нашей организации.
Да, и с 2015 года мы также сотрудничаем с ООН для того, чтобы сделать мир гораздо лучше. Мы работаем на 17 целей устойчивого развития. Да, но как мы делаем то, что мы хотим достичь, как мы развиваем лидерство и как мы стремимся к миру? Да, мы верим, что лидерство – это фундаментальное решение каждой проблемы, и оно может быть развито в каждом человеке. Да, но что само по себе означает лидерство? Потому что оно такое широкое понятие, да? У нас в организации есть своя собственная формула лидерства, в которую мы очень сильно верим. Это 4 качества лидера, да, которые мы развиваем в организации и на наших стажировках. Да, это первое качество – self-awareness, понимание себя, да? Это жизнь по нашим личным ценностям, да, следование нашим ценностям, понимание себя, жизнь в гармонии с самим собой. Это world citizen, это понимание других культур, да, это принятие других культур, то, что вы волнуетесь за другие культуры и понимаете, что происходит в мире в целом, а не мыслите только в рамках своего города и своей страны. Это empowering others, это умение вдохновлять других людей, вдохновлять на какие-то действия, на какие-то поступки, да, на какие-то изменения и свершения. И, конечно же, это последнее качество solution-oriented. Это умение ориентироваться в сложных ситуациях, да, не паниковать, найти быстрый выход и действительно, чтобы он был эффективным. Это адаптивность к таким постоянно меняющимся условиям в нашей жизни. Да, и мы даем возможность развить лидерство через уроки из практического опыта в челленджовых обстоятельствах для молодежи. Да, мы делаем это через кросс-культурные стажировки, кросс-культурный обмен и через создание этих возможностей. Да, у нас есть концепция, которая помогает достичь лидерства с двух сторон. То есть, да, это ваш внутренний путь и ваш внешний путь. Внутренний путь – это то, насколько вы меняете сами себя. Вы ставите свои личные цели, да, вы рефлексируете свой опыт, что он вам дал, что вы из него в дальнейшее будущее возьмете, да. Вы понимаете свои собственные ценности и как раз-таки перезагружаете себя. Параллельно с этим у вас есть внешние обстоятельства, которые у вас происходит. У вас есть челленджующая вас роль и челленджующие действия. У вас есть индивидуальная ответственность и индивидуальные цели, да? И также у вас есть система поддержки внутри AIESEC-а. То есть, да, есть люди, которые внешне вас поддерживают, и есть ваш внутренний путь, который вы проходите. И вы понимаете больше себя, вы понимаете больше свои цели, свои ценности. При этом у вас есть и внешний путь, при котором вас поддерживают. Да, и как только вы заканчиваете оба своих круга, происходит такой вклад, во-первых, в вас самих, и когда происходит вклад в вас самих, вы хотите вкладываться в других людей или в другие обстоятельства. И как раз-таки, как только вы заканчиваете, это начинается по новой, то есть, да, такая бесконечная система. Да, и давайте немножечко подытожим про организацию. AIESEC – это международная, независимая, неполитическая, некоммерческая организация, полностью управляемая только молодежью. Да, AIESEC не дискриминирует принадлежность к полу, сексуальную ориентацию, религию или же национальность, или же социальный класс. Да, и есть то, что действительно нас очень драйвит, да, мы даем возможность развить лидерство, и то, что нас драйвит, это вопрос, что, если мы дадим возможность и разовьем каждого молодого человека, да, это действительно то, что очень нас драйвит к тому, чтобы мы достигали и стремились к достижению нашего видения, peace and fulfillment of humankind's potential, мира и реализации человеческого потенциала.